Секретная концовка Schoolboy Runaway. Подпишись, если не гей, а крутой Сигма. В конце видео я ее вам покажу. Так что досмотри до конца. Ну так вот, много кто проходил эту игру разными способами, на разные концовки, но мало кто знал, что есть секретная концовка у этой игры, и связана она с самым интересным персонажем, а именно с Батей. Есть секретный метод, чтобы открыть эту концовку. Я его обнаружил, чисто случайно играя в игру. И мало того, этой концовки нигде еще нет, кроме этого видео. Ну так вот, дорогие друзья, к сожалению, видео заканчивается, поэтому продолжение выйдет на 1000 лайков.